Белая туфелька смерти. Что, сыграть еще одно дело? Ну вообще можно, еще не поздно. Тем более я прям, ну, предыдущее очень хорошо сделал. Блестяще. Блестяще. Блеск. Good morning, gentlemen, and what a grand morning it is too. We have just cause for celebration. Galloway and Phelps are sending another fiend to San Quentin. A nice showy trial, and he'll be strapped down with gas seeping into his tiny reptile brain. Now, the fresh business. Galloway and Phelps, the task is at hand. The address is on the hill, north downtown off Fremont Avenue. Опять голая женщина, небось. Now, boys, we all know how many imbeciles have confessed in the short case. Ray Pinker will let us know in good time. He's good looking for a policeman. Что у него с текстурами случилось только что? Найс попил. Ха-ха-ха, воздуха. Даже рот не открыл, даже не подышал. Окей, немного открыл рот, хоть подышал. Выпил воздуха. You ought to meet Joe's buddy. He's nice. First the letter, and now another body. Come on, you can't keep on telling me there's not a killer still out there. You know, Phelps, all these arrests on your record are giving you a reputation. Заработал себе репутацию. Getting a vicious killer off. Благодаря тому, что сажу невиновных. And besides, landing a big fat marlin is more impressive than an ocean full of minnows. The minnows maketh the man. She can't always hit home run. Sometimes you just gotta make first things. You're crazy. Well, I'm crazy. It's your fault. Running around behind my back. How am I supposed to trust you, goddammit? На его ударе, хочешь, когда у него пистолет в руке? Whoa, sir. I think you ought to calm down. Mind your own goddamn business. Why is everybody always on my case? Он ему в руку вроде выстрелил. Officer down! Watch it! О! Это он? Get the bastard! Где он? Кто из них он? А вот он. Чё? А чё он живучий такой, блядь? Это старик или кто это? Супермен, как я? Чё, если он живучий? Три пули словил и дышит. Ай, старик. Старик-критовик. Phelps and Galloway, homicide. Scene secure. The rest of the patrolmen are going door to door, canvassing for witnesses. Thanks. Keep me informed. Will do, detective. This looks awfully familiar. I think that's the impression the boys from the Examiner took with them as well. There's nothing original under the sun. Why should murder be any different? What do we have so far? Not much trace evidence to speak of. Storm blew in around 10 last night, and the rain washed most of it away. And the body? Looks like she was tipped out of an automobile from the tire tracks and superficial injuries. Strangled with a length of rope. And for my money, it's triple braid again. Time of death? From her temperature, maybe 2 a.m. But it was cold last night. Usual head injuries. Blunt force trauma. Knock him over the head, then strangle and mutilate. No message with this one. At least she was left clothed. I doubt very much he was concerned with her dignity. Green silk dress is very distinctive. Any sign of her other shoe? No. And no handbag or other personal effects. Да тот же убийца, очевидно. И мы опять невиновного посадили. Чем быстрее мы найдем настоящего убийцу, тем быстрее этих всех должны отпустить, по идее. По идее.
Я не смотрел бы вот ту руку до конца. Было ли там кольцо? О, кстати, тут нету следов от кольца. Странно. Это новенькое. Ну, убивает же похожим образом. Но нету следов от кольца, я не раздел. There appears to be a dry cleaning label. Superior Laundry Services, F1363. Все, я могу только руки осмотреть и голову, все. Окей. No drag marks. Killer was moving around, surveying the scene. 41 размер, чида. Или мы не знаем размера. Это что за сюрпризы? Detectives, I've been working the houses across the street and up the block. This lady thinks she has something for us. Detective Phelps, LAPD. I'm Mrs. Barton, Catherine Barton. I live just across the way. Did you see anyone around here last night? Not last night, but yesterday, early evening, I saw that awful hobo. Awful hobo. Верю. Do you have a description? Tall, gaunt, horribly disfigured. I think he may have had an accident in the war. He's a very scary, angry man. Any idea where we might find him? One of the hobo camps around here. He's some kind of hobo leader. They all follow him around. Thank you, ma'am. You've been a big help. Of course. Лидер бродяг. Anything I can do to help. I'd hate to think that something so ghastly could happen right here and nothing be done about it. То куда сначала? Го сюда. А, подождите, я не знаю, где она находится. Может, мне надо позвонить? Help! Опять таранился. 12:29 PM. Так темно. At least the rain stopped. We can change back into those white bucks now. Phelps and Galloway, LAPD. We're investigating a case, and one of your laundry labels came up. F1363. If you give me a minute, I go find a register and you can take a look. You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing. Устал сидеть в одной позе. Number down that dress, is it there? Какой там номер был? F1363. F1363. Оно. This is T. Terrelson, 43 Emerald Street, Westlake. Окей, мы узнали все, что нам нужно, правильно? Пум. Ботинки. Hello?
Yes? Detectives Phelps and Galloway. Is your wife home, sir? My wife went out last night and she hasn't come home. Can you describe your wife and what she was wearing? We were out at a friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. Bob Ross? She had her green silk dress, open-toed white shoes. Those are her favorite shoes. Can we come in, Mr. Tarleton? I'm afraid we have some rather bad news. Серьезно? Боб Росс? Do you have someone who can look after your children, Mr. Tarleton? I've been trying to arrange a sitter. Look, tell me what's happened. I'm afraid your wife was murdered last night. Her body was found this morning. We're very sorry for your loss. I know this is a difficult time, Mr. Tarleton, but we are going to need you to answer some questions. First, we're going to take a look around. What for? You don't think this procedure. You see to your girls. Stay here till Daddy's finished talking to these men. Where's Mommy? Everything's gonna be all right, sweetheart. We would like Mommy to come home now, Daddy. What's the problem, Tarleton? Let him search. You got nothing to hide. Operator, message for KGPL. Want to hear something funny, Tarleton? Some bums think filling out a missing persons report actually rules them out as a suspect. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Can you run an address for a Bobby Ross? Then send some uniforms over. Bob Ross. Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl card. Боб Росс уже известный художник. Thanks, man. Да, совпадение. Что пикнуло? Пум-пум-пум. Почему предыдущую сумочку решил не открывать? Эту сумочку он решил открыть, и чё? At least she was spared that particular indignity. Driver's license. She'd have to be in quite a state to leave this behind. Типа, это с собой всегда носит в Америке? Мне это просто сложно понять, да. У них driver's license это как паспорт у нас, но при этом они его и носят всегда, пока с собой еще. Ну или часто очень. То есть, в Америке в основном ездят на машинах, да, когда передвигаются. И очевидно, driver's license всегда при себе. Ну... Сложно понять такие вещи, если ты там, ну, как бы, не живешь, не для американца. То, что он только что сказал, да, по поводу, то, что он оставил дома. Сложно понять, насколько это важно. We can see if Pinker can match the impression to the crime scene. Это чё? Lars was out in the rain last night. А снаружи есть улики? Вряд ли. Окей, можно пойти поговорить. Надеюсь, я ничего не упустил. Way, где мой напарник? Можно говорить или нет? Как считаешь? Record, бля, я хотел его спросить. What is your wife's name? Teresa. Возможно, и подозреваемая. Ну, он озабочен смертью жены. Do you have any idea why anyone would want to hurt your wife? No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. It can't be anyone who knew her. Это правда или нет?
Судя по всему, да. Ну, он кривляется, нет, или ему просто, ну, морально больно? Как это понять в этой игре? Тут невозможно порой различить, когда жертва, да, действительно расстроена, вот только что узнали, да, что убили там близкого человека, или она кривляется, как понять? Ну, я предположу, что истина. ГГ! Конец. Я не мог различить, то ли он кривляется, то ли он просто расстроен, что жена умерла. Как это различить, непонятно. Ну, ГГ. ГГ мы проебали. Mr. Terrellson, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. Окей, нажать ложь нужно тут. Но если нажму ложь, что я выберу? Перевернутую... Если я выберу ложь, я должен выбирать Барон's Bar. Давайте проверим, я нажму ложь, а потом передумаю. I think you're in an unhappy marriage, Lars. I think you're lying, and you would like to get it off your chest. You telling me my wife was unhappy? What proof do you have of that? Окей, какой пруф, что она была несчастлива? То, что она ходила в бар, это пруф? Я боюсь-то нажимать. А если-то он ходил в тот бар? Я не хочу. Я нажму сомнение. Spill it, Terrellson. We like the look of you for this, so you better give us something. We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. What time did she leave the party? About 8:30, maybe a little earlier. Оказывается, он не так уж и расстроен тем, что она умерла на самом деле. When was the last time you saw your wife? Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. I paid the sitter and went to bed. Ну, он вообще не кривляется. А мокрая куртка о чем должна говорить? Ей-бу, был ли вчера дождь? Тут уже сложнее что-то. На что... Как мне мокрая куртка к чему-то... Окей, пусть будет истина. Ну, потому что, блин... Что, я должен ложь выбрать и мокрую куртку выбрать? Это же бред полный, как... Опять же, противоречит здравому смыслу. Ну, все, ГГ. Не, ну это пиздец. Надо по очереди вот вопросы задавать лучше. А что должен был сделать? Выбрать ложь? Выбрать мокрую куртку? Или что я должен был сделать? Что за бред вообще? Как мокрая куртка на что-то влиять должна? Если у вас есть больше вопросов, я бы хотел бы это закончить сейчас. Вы сказали, что вы пошли на партию в Бобби Росс's place? Это правильно, Бобби had a bunch of people over. We were having a good time. She said she was bored and decided to leave. Это сомнение, раз он кривляется. You let your drunk wife leave the party and go off on her own? Look, I was angry. I was having a good time. She has to go and ruin it. We always have to do what she wants to do. Last night she wanted to go dancing. Any idea where? Where she always goes. A bar down on North Beaudry Avenue. Baron's Bar. She goes there, drinks too much, gets maudlin, and calls me. I go and bring her home.
Thanks for answering our questions, Mr. Tarleton. You'll need to go downtown to identify your wife's body. It... I should have taken it, Nancy. In my experience, Mac, you give in to broads, you'll be given into them your entire life. Есть доля истины в этих словах. Ну блин, как я должен был эту куртку пришить к вопросу? Ебу, был ли вчера дождь вообще? Я что-то не понимаю, что я должен был с этой курткой сделать. Твою мать. I'm at a loss. Search the place. I need something on this guy. Something that'll stick. А, так я что-то не нашел. Я хотел у него спросить... Закончил ли я с обыском дома? Я хотел у него это спросить, но в итоге у меня начался диалог с этим челом. Но я уже обыскал. Что еще не нашел? Почему он некоторые сумочки хочет открывать, а некоторые нет? Take a smarter man than me to connect that. Как ты определяешь, что открывать, а что нет? Да, что-то это дело у меня явно намного хуже идет, чем предыдущее. В предыдущем я просто идеально отыграл. Здесь я не понимаю, где я ошибаюсь. Я не понимаю, нашел ли я все в этой комнате. Ну, в этих комнатах, в этом доме. This doesn't pertain to the case. Что, мне дать интуицию сейчас ради того, чтобы какую-то одну улику увидеть? Это что? Что это такое? Что с этим делать? Да вообще непонятно. Ну, бар и чё, бар. О! Run, you fucking idiot! Я его коцнул, а чё он не отпрыгивал? Я виноват или что? Он на месте, блядь, застыл. На него машина едет, кусок железа весом в тонну. Он на месте. То есть я виноват? Ну, как бы, ну я не знаю. Ну вы поняли. Gents, drink. Phelps and Galloway, LAPD. I'm Benny Clough. This about Teresa Tarleton? Yes, it is. I heard about it on the radio. They're saying it was that Black Dahlia freak again? God damn it. Yeah, I rang that husband of hers. The babysitter said he was out. If you don't mind, we have a few...
Я не понимаю, что это за... Это он пытается вспомнить. То есть он сказал правду, но пытается вспомнить. Бля, ну это ж нереально понять. Высокий, тощий бродяга. Такой тип сюда не заходил. Ну, сказал, nothing fits that description. Something wrong, pal? I can pour you a couple fingers, if that'll help. Истина? You've never served him. Not a chance. Как можно было понять, что он врет? Только потому, что он кривляется. Бля, как же эта игра душит. Если человек кривляется, значит он врет. Гениально. Гениальный геймплей просто. 10 геймплеев из 10. Кривляется, значит врет. Блядь. Ну какой бред, ну блин, ну такой бред. Ну просто пиздец. Ну если кривляется, значит врет. Но его эмоции, это как, блин, ну, чел пытается такой вспомнить, типа, типа, действительно не было там высокого бомжа такого худого. Типа, ну не было, да, вот. Это выдает в нем вранье, значит. Я не понимаю, это, я просто не понимаю. Мы с такого расстояния могли прострелить шины на изичах. В чем проблема? Да я не вижу, куда он едет. Так где он, лол? I don't think the killer would be kicking back in the bar where he met the victim. Listen, a creature of habit is your killer. For some reason, they're sticklers for routine. Я тоже не думаю, что это убийца. He's showing you how it's done. Phelps, you gotta get me closer. Hit him, Cole. Spit him out. Ну ты в стекла сюда стреляешь, балбес бездарный! Ну в шину попади! Бум! На куски разлетелся! Сейчас взорвется вообще! Я боюсь к машине подходить! Это дед машины, чел! Ричард Бейтс. What is it you want? I'll ask the questions. Firstly, why did you run? I don't mix with cops if I can help it. Ну, это не похож вроде на описание бродяги. Тот был высокий и с обезображенным лицом, да? Last night you went drinking with a lady in the bar. Now she's dead. And your face is all messed up. I'm in the clear on that. She preferred a sailor. You could lay it off on him. Are we finished? Sailor. Как я помню, в одном из, ну, по-моему, на втором убийстве мне говорили что-то про веревку морскую. Типа, у моряка такая должна быть веревка, которая душит этих женщин. И что, он правда сейчас сказал? Что это такое? Как тут понимать? Я не прилах, она ушла с моряком. Вот у него и спрашивают, что там было. Больше вопросов нет? Что это? Что это значит? Что? Я не могу, то есть он кривляется, это считается за кривляние? Я просто так не могу, меня это нереально уже бесит. Тебе должно нажать сомнение, потому что он не договаривает, игра от меня ожидает... Я так понимаю, игра от меня ожидает, что я нажал сомнение по той причине, что он не договаривает. Типа, что за моряк, да? Do you want my partner to sap you? Вот, короче, я хотел нажать правду, потому что, типа, он сказал правду. Как мне показалось, но игра от меня ожидала сомнения, и поэтому я нажал сомнения. Не потому, что я сам это выбрал. Я это сделал, потому что это от меня ожидают разработчики. Мне что-то так, ну, мне это начинает реально напрягать, сильно напрягать. Пиздец. Tell us what we want to know. She was okay. Drunk. Pissed off at her old man, wanting to go dancing. I thought I'd ply her with a few drinks and get my end away. Looks like your salty had the same idea. Никакой свободы нету, я должен делать то, что от меня ожидает разработчик.
если мое мнение не совпадает с мнением разработчика, то я никак не могу выбрать правильный ответ. То есть у меня нет ни единого шанса выбрать правильный ответ, если просто мое мнение не совпадает с мнением разработчика, потому что только от этого зависит, собственно, выберешь ты правильный ответ или нет. От совпадения мнений с разработчиком, и все. И ничего более. На самом деле. Я должен думать о том, чего от меня ожидают. So what happened when you left the bar? Sailor boy laid one on me. A cheap shot. After that, I don't know. Если он кривляется, то разработчики от меня ожидают, что я нажму сомнение. You've done time, haven't you, Richard? Is that why you ran? I'm on parole. On what offense? Sexual assault. Look, I was lying there on the sidewalk. He flags a cab and jumps in with the broad. We're taking you in, Bates. How come? Just for a chat. Nice private chat. I'll explain my theory of once a degenerate, always a degenerate. Take him to Central. He's a material witness in a murder case. Find him a cozy cell. Richard here knows the drill. Мне эта машина не нравится, бля, она уродская. Что дальше? Мне нужно найти такси. Чтобы найти морячка. Чтобы найти морячка, нужно найти такси сначала, правильно? Пока я не найду такси, мне у таксиста спросить, как выглядел морячок. Да ёпа! Да ёпа! Я должен опять свериться с блокнотом? Или нет? Окей. Мне должен карту использовать? Это оно? Там полицейский в такси? LAPD. We're investigating a murder. What's that got to do with me? The fare you picked up from Baron's bar last night. What was the woman wearing? It's a green dress. Oh, don't tell me something's happened to her. Tell me about her. She was with this sailor, and he was all over. She wasn't having any of it. Said she just wanted to dance. But he had that look in his eye. Where did you drop them off? It's at the Crystal Ballroom. What time? After midnight. 12:30? Something like that. Thanks. You've been a big help. Well, that's gonna ruin my day. Радуйся, что отпустили. День не испорчен. Calling you stupid would be an insult to stupid people. Hey, that's that cop. Seems like a decent guy. Как ты... Ты издеваешься или что? Ты на воздухе стоишь, придурок. Hey, fuck you! Да ты гонишь! What's your beef with this guy, Phelps? Да ты что, не слышал или что, блин? You got a problem, pal? Он меня нахуй послал сразу с нулевой секунды. К нему просто подошел. А, то он. Detectives Phelps and Galloway. We know why you're here, Jessup. So it would be best if you answered our questions truthfully. I don't want any trouble, that's why I'm here. I heard on the radio about this lady getting killed. I got leave from my CO to come down straight away. So why did you kill her? Начинается. I didn't kill anyone. Look, you need to believe me. Let's start at the beginning. You went to Baron's bar. What time did you arrive?
I got a 24-hour pass. I got there around 7. That's where you met Teresa Tarleton? Sure. We had a couple of drinks. Вот так-то лучше. Будто бы побывал в чате. Бомжатники. Кто-то в говне копается. Кто-то с нулевой секунды нахуй посылает. Пиздец. Блин, я уже забыл, там что-то было еще в начале насчет 8:30. Муж что-то про 8:30 говорил. Это вообще как-то связано с чем-то? Он с 7 приехал в 7. Я забыл вообще, мне придется вернуться в самое начало. На то пиздец, сколько надо крутить. Она ушла в 10:30 из бара. Окей, что насчет 8:30? Это где я услышал от кого? А, нет, это не то. Она пошла в бар. Окей, все. То, что он глазами двигает, как я, в разные стороны, это значит, что он лжет или что, блядь? Я так постоянно глазами делаю. Это что значит, что я лгу 24/7, блядь? Вот что это может значить? Я так постоянно глазами делаю, и я не лгу 24/7. То есть, что, какой я должен вывод сделать? Вот я вот глазами вот так вот, как он, один в один делаю, ну... Для меня это норма, и чё? Значит ли это ложь? В моем случае нет, а в его случае... Ну, вот... Это ж... Блин... У каждого человека по-разному. Ты можешь как-то судить по... эмоциям на лице, когда ты уже знаешь хоть капельку чела. Пусть будет истина, потому что это пиздец. Тут невозможно ничего выяснить. Ну, все. She looked good in her green dress. Up close, she was a little older than I thought, but, like I said, I only had a 24-hour pass. Я не могу так, ну блин, вот, ну что, как я должен понять, лжет он или нет, если он двигает глазами по КД? Почему это значит на 100%, что он лжет? Меня начинает бесить игра, реально бесить. Ну почему я должен подумать, что он лжет? На основании чего? Что он глазами двигает? Я сам так делаю постоянно, и чё? Он крип. Ты должен посмотреть на него для этого. Блять, да я в ужасе. He's pointing the finger directly at you, Jesse. I only had one night before I was back in the tub. He had all the time in the world to look for some action. I belted him. I'd do it again. She was better off with me. Sure. You're a shining example of chivalry, Jessup. If your story doesn't check out, Jessup, we're hanging you out to dry.
Can you put the guy in two in a cell and inform the commander? Sure, detective. Мне это дело раздражает сильно. Sighting of your disfigured hobo on Grand between Temple and Sunset. And it looks like the beau has a record too. He's wanted in connection with two female assaults. Thanks. Я должен уделять внимание малейшим кривляниям. Если они хоть капельку кривляются, я должен нажимать сомнение. Да что за бред? Причем я это знал уже давно, но я уже из принципа не могу в очередной раз нажать сомнение, потому что, ну блин, ну какого черта? Тут уже, вот банально, в этот раз я не нажал сомнение, потому что я знаю, что я сам по КД глазами вот так вот двигаю. Но это ничего не значит, бля, лол. Ха, ну это просто пиздец. Так, я не хочу этой тачки. Заметьте, когда надо, тачка не меняется на дефолтную. Когда не надо, то меняется. Сейчас я не хочу на этой тачке ехать. Что мне делать? Мне нужна машина. Вылазьте. Я детектив, а вы кто? Вылазь. Be quick, officer, it's emergency. Three suspects in the can and one on the hook. And still no hard evidence on any of them. KGPL to car 11K. 11K, come in. 11K, go ahead. Patrolman reporting that Bobby Ross's car game is breaking up at midnight. 11K, roger that. Only have time to get downtown, Cole. It's possible. Have them bring him in. KGPL, we have Lars Perilson picked up. 11K, roger. Короче, меня бесит очень сильно, меня очень сильно бесит то, что я должен делать именно не то, что логично или правильно, или то, что здравый смысл. Я должен делать то, чего от меня ожидает разработчик. Бля, как же меня это триггерит. Я очень зол по этому поводу. Чем больше от меня требуют делать то, что хочет... Ну, чем больше от меня разработчик требует, чтобы мои мысли совпадали с его мыслями, тем больше я принципиально, как будто бы, я вот прям... Чувствую, сейчас будет неправильно. И anyway нажимаю. Да потому что, блять. Почему нужно подстраиваться под чьи-то мысли, под чьё-то мышление? Почему? У меня свое мышление, я уверен, что я прав. Почему нужно подстраиваться под разработчика? Ну какого черта? Никакой свободы, ни малейшей свободы. Просто человек кривляется, ну все, врет. Это что ли высокий человек? LAPD. We'd like a word with you. Save it for someone who's interested. They're fascists. Come to move us on and steal what little we have left. Six rounds won't get us far. We need you to stay put. You said you need to hold out for cavalry. How do we do that? Like this. Buckshot, keep him down, Phil. If you want these to men right know they're harboring share, a murderer. We need to fight for it. What do you think? Do it. Что, я не могу его добивать даже? Да ногами его бей, придурок! Куда ты бьешь воздух кулаком? Что за хрень? What's your name? Comrade Stalin. Very funny. We'll find out from your personal effects. Stuart Ackerman. You're under suspicion for murder, Ackerman. We're taking you downtown. Объясните мне, это высокий человек с обезображенным лицом? Чего происходит? The Kremlin's over here, Phil. Toss it, see what you find. Пропавший морфин. В полиции говорят о войне между наркоторговцами. Still working, Jack. I'm off to the Lighthouse Club in Santa Monica. Hello, Jack.
Mr. Benson, this is Courtney Sheldon. It's a buddy of mine from the war. Well, I'm sure you two will want to polish some old war stories. Good evening, Jack. Mr. Sheldon. Good night, sir. Take a seat, Courtney. We need your help, Jack. I told you I would have nothing to do with that. I'm fine too, Jack. Medical school's going well. I got a part-time job. Вот так-то лучше. Do dope peddlers need part-time jobs? Объективно, ты не прав. Да, бывают моменты, когда именно разрабы накосячили. Но в основном фейлы из-за твоей невнимательности, да какая... как с тем же дождем, о котором тебе коронер говорил на месте преступления. А что с дождем Кстати, связано? Вчера был дождь, и все многие улики смыло, так что будь внимательнее, детектива. Окей, окей, вчера был дождь. Опять же, что доказывает куртка? Ему же все равно нужно было вернуться домой, значит, у него будет в любом случае куртка мокрая, разве нет? Если ему нужно вернуться домой... Он же когда-нибудь, рано или поздно, вернется домой. А так как дождь был, то у него куртка будет мокрая. Что, бля, я все равно... Бля, это пиздец. Я не понял все равно. We made a mistake and we're in trouble, Jack. A local gangster, Mickey Cohen, is putting on the squeeze. So hand it over, walk away. What's stopping you? We had a deal with them. That they would dole it out slowly. They said they would supply abortion clinics and doctors. But they've been moving it on to addicts. And they can't cope with the purity. So your problem is with gangsters being dishonest. My problem is that people are dying. And that if this gets back to us, we'll all end up in jail. So how am I supposed to help, Courtney? This isn't the war. I can't just wave a magic wand and clean up your mess. We want you to negotiate, Jack. Когда все слишком быстро переместилось. The only thing these guys understand is force, Sheldon. Это чел уже в полиции работает. By proving to be more vicious than the English, the Irish, and the Dutch. They make their own laws. That's the nature of a secret society. Может, я пропустил какие-то газеты? How can you fight with that? We are better. I didn't make it through the war to come back to this kind of shit, Sheldon. Я до сих пор не могу уловить этот сюжет, который вот в газетах и во флешбеках. Я до сих пор не могу уловить, как оно с чем должно быть связано. То он был в армии, вот эти вот флешбеки были, то теперь я про него в газете читаю. А что, как оно с чем связано? Окей, веревка. Looks familiar. Safe bet it'll match the mark under Teresa Terrellson's chin. Вот так-то лучше. На допросе с моряком надо было нажать сомнение, потому что он сказал, что они выпили пару стаканов, а все свидетели до этого говорили, что они сильно напились. А, поэтому? Это, наверное, я забыл, да. Мне действительно это вылетело из головы. Окей, ты прав. Тут получается. Что у меня вот это вот второе дело сегодняшнее вообще плохо получается. Я уже за минус моралился. Что это такое? Что я вообще узнал только что? Это я смотрел. I don't think so. А то, что в кошельке нашел, никак ни к чему не относится. Может, надо осмотреть получше.
Ну, как это осмотреть? Без понятия. Help me out. Алло, я к тебе обратился. Any ideas? Why aren't we back at the house giving the husband hell? He's got to be high on your list, Phelps. He's high on mine. Опять муж. Как ты достал? Try that again. Осмотреть дом Таральдсенов. Окей, гоп, поехали в дом Таральдсенов, я нажму там интуицию. Когда я поворачиваю, у меня обрезается угол камеры полностью. Как я могу не втараниться при повороте? В реальной жизни, если ты повернешь, у тебя обрежется полностью зрение или что? Ты же можешь посмотреть, как бы, когда поворачиваешь, блядь. You were in the Marines. How do you know? The Corps selected big guys for flamethrower duty. That's how you got the burns. Где его ожоги? Я их не вижу даже. 5 minutes for guy in flamethrower detail. What kind of a government puts weight like that on a man's shoulders? You'll get no argument from me. Где его ожоги? You feeling sorry for this smelly fuck? Я слепой или что? Где его ожоги? Он невысокий и у него нет ожогов. Это тоже какой-то актер известный, только я не могу вспомнить его фамилию. Но я в многих фильмах видел этого актера. Why did you kill Mrs. Terrellson? I have no recollection of the people I have killed. Ничего себе ответ. Что на такой ответ? Есть смысл нажать, что он лжет, и показать ему веревку? Are you denying that you strangled Mrs. Terrellson with a length of rope? I'm not denying anything. You have to have proof, lackey. Ну, допустим, у меня есть эта веревка, которую у него уже нашел. Он слишком уверен в себе. Это отчасти похоже на нашего убийцу, но, блин, я не уверен, что это тот, который всех убивает. Я не уверен уже ни в чем. We found a matching piece of rope in your lean-to. I think we'll find the blood will match too. I own no property. How could it belong to me? Гениально. Реально гениально. Пиздец, I own no property. Если мне ничего не принадлежит, ничего нельзя ко мне привязать, как улику. Охуеть. Жестко. A bus driver dropped Mrs. Terrellson near your camp around 2 a.m. Why did you take her up to the hill? Which hill? I have many places. I go where I please. Вот это мне вылетело вообще из головы. Где мы узнали эту информацию? Зачем ты повел ее на холм? Это вообще о чем? Он ее повел на холм. Я уже вообще потерял это. Ай, блядь. Ой, я-то потерял. Я не знаю, что делать. Ну, я полагаю, здесь только сомнения может быть, правильно? Только сомнения. Потому что улики у меня нету вообще никакой. Или есть? Время смерти жертвы около 2 часов утра. Бля, я не знаю, что делать. Вообще не знаю. И мне там вылетело с головы. Откуда у меня эта информация? Я даже не знаю, где ее найти уже примерно.
Вот это жестко. Я не знаю, что делать! Все, конец! Я нажму сомнения, потому что мне кажется, что у меня нету никаких улик, чтобы нажимать ложь. А истину нажимать нет смысла. То есть сомнения — это просто, ну, как-то логично. You are clearly insane, Ackerman. The state of California does not execute mental patients. I don't know the names of the women I've killed, but I've killed many of them. Their necks are so fragile. Stuart Ackerman, I'm charging you with the murder of Teresa Taraldson. Неужели это тот самый убийца, который всех хуярит? Но он очень уверен в себе. Это как бы подходит отчасти под описание. Тут он начал сердиться, внезапно кривляться, потерял всю уверенность и силу. A man down on his luck I can abide. But a filthy red who chooses to live outside the rules of society I cannot stomach. Maybe poor Theresa Taraldson will provide the catalyst we need. I've spoken to the chief and the mayor, and I think it's time we send some men in to remove the godless and send them on their way over the county line. A grand day that will be, gentlemen. And a grand result you have brought me. You two are fast becoming my finest crusaders. Finest crusaders? У меня уже появилась мысль в голове, что... Что капитан полиции может быть как-то с чем-то связан. Я уже ничего не знаю. Я вообще ничего не понимаю! Виталь, настоятельно советую тебе сделать сегодня и следующее дело. Блиссрн-чатик просят. Следующее дело сегодня уже не буду делать точно. Я не чувствую, что я готов. Сегодня уже точно нет. Короче, чел, которого мы сейчас посадили, он буквально говорит, и он буквально вот выебывается. То есть он так сидит такой уверенный, выебывается, и говорит, что типа, кучу женщин перебил, их шейтки, их хрупкие. Но мы его максимум за одно убийство садим. Отпустят ли остальных, вот три предыдущих дела, отпустят ли остальных челиков, если мы... Ну, окей, подожди, мы тогда, получается, не можем доказать, что других женщин, как бы, убил этот же человек. Я уже ничего не понимаю. И постоянно вот эти вот аналогии, которые проводит капитан, религиозные аналогии. Безбожники, вы будете моими крестоносцами. Может ли капитан как-то быть связан с этим, покрывать убийцу или сам быть убийцей этим. Я вообще уже ничего не понимаю, бля, вообще ничего. Эта игра начинает, ну, действительно походить на какой-то фильм, да. Вот как фильм она была бы лучше, действительно. Потому что когда ты сам участвуешь, ты не чувствуешь свободы действия, что ты можешь что-либо делать. Ты реально... ну, очень похоже на тот же Walking Dead. Начинает походить, вернее. Ну, хотя бы без иллюзии выбора. Тут хотя бы нету этой иллюзии, которая была в Walking Dead, которая еще больше бесила. Мне дали 3 звезды, странно. Ладно, все, guys. Next дело сегодня точно не будет. Привет, дорогой зритель. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующие ролики. Ставь палец вверх, если тебе понравилось видео. Спасибо за просмотр и держи твикс с хлебами грейпфрутовый сок.